Ну, конечно, победа есть победа. Какую бы игру ни играли, это должно быть задачей выигрывать. Понятно, что слишком далеких выводов делать не стоит, потому что мы всего лишь третий день работаем. И ребята молодцы, показали хорошее желание. Сегодня в игре неплохие скоростя. Еще очень много проблем в плане позиционной игры. Но это нужно намного дольше работать. Мы, к сожалению, у нас не было возможности. Мы будем, так сказать, в процессе игр корректировать игру. Вот. Уже завтра нас ожидает более серьезный соперник, Олимпик. На, на фоне Олимпика, наверное, будут видны еще большие проблемы. Но ребята молодцы старались. Мы сыграли по 45 минут сегодня. Дали всем сыграть и взяли несколько молодых игроков с молодежного состава. Вот. Все, все нормально. Когда победа легче анализировать. Не, ну по 45 минут физически пока видно было, что все выдержали. 45 минут – это не такая большая временная нагрузка. Тем более, что ребята все-таки получили задание на отпуск. Они выполняли, многие даже отпуск не догуляли здесь. Еще уже, так сказать, в январе месяце тренировались 2-3 раза в неделю. То есть многие выглядят неплохо физически. Не, ну понятно, что знакомство, оно как бы не с нуля. А я видел, знаю большинство футболистов. Ну, одно дело, когда ты смотришь по телевизору или с трибуны, совсем другое дело, когда ты видишь ребят на поле каждодневной тренировке. Понятно, что какие-то новые нюансы узнаешь. Так вот собрались на первой перед тренировкой, поговорили, обозначили наши цели на, на сезон. И и на турнир на этот, потому что турнир, к сожалению, мы не можем проводить своим лучшим составом. Еще завтра сыграют, мы договорились с Ковальцом, что завтра мы еще можем игроков молодежной сборной задействовать в игре, а уже на следующую игру у меня уедут еще несколько игроков, особенно линия атаки, практически мы останемся без многих игроков, поэтому посмотрим, как мы будем выходить в дальнейших матчах из этого положения. Да. Не, ну задачи мы не можем ставить победить, но задача побежать. Мы начали с того, с первого вопроса, что цель или смысл спорта заключается в том, чтобы выходить и выигрывать. Если Я всегда говорю, даже если вы садитесь с друзьями в карты играть, то все равно садитесь не проигрывать, а выигрывать. Поэтому, тем более футбол, конечно же, это, это спорт, это ажиотаж, он всегда должен присутствовать. Поэтому любая игра, нельзя выходить на поле без задачи выиграть. Поэтому всегда играется на победу. Ну, у нас первоочередная задача в системе клуба готовить футболистов для, для первой команды или же для других команд. Понятно, что все не могут попасть в первую команду, но готовить качественных футболистов, чтобы, чтобы клуб мог дальше отдавать или в аренду, или продавать. И я думаю, что это основная задача и молодежных команд, и, и нашей команды, которая входит в структуру. Это подготовка футболистов хорошего качества. Нет, будут еще, будут другие игроки привлекаться, потому, потому, что я сказал, что у нас уедут 4 или 5 человек, в сборную уедут, и уже так прошли слухи, что в Гаверлу уезжают, и наши футболисты из молодежного состава уезжают в Гаверлу в аренду, поэтому будут изменения.